Всем привет! Сегодня мы покажем вам вот этот пылесос Samsung. Ну да, он редкий такие. Давайте мы его включим. Щелчка. И тут у нас такой значок вообще. Вы помните, вы у меня таких много видите. Даже на телефоне снимал. Далее вот такой звук пылесосом довольно. Чтобы запустить, ну как у всех, надо нажать вот эту кнопку. Теперь покажу на камеру. Именно. Да, блин, не получается, ну вот. Могу так. Нет, видите, тут надо попасть. Смотрите. Кто это? Ну, смотрите. Все пылесосы. Тут у него уже два есть. Но, вот, естественно, домой он не поедет. Наша база не подключена. Давайте я вам даже покажу эту базу. Сколько там стоит. Вот база. Вот нему база. Так выглядит. Это контейнеры. Там есть мешок, и там, собственно, сам мусор. Здравствуйте, сахар нехорошо закрылся. Ну ладно. Так. Слышите? Что шумит, ну ладно. Прикол в том, что я не буду показывать. Сейчас. Так. Если что, это не это клиент мне такой принес, чтобы держать кнопку пуска, но вы поняли, вы некоторых пылесосов были. И тут уже чуть-чуть по-другому. Тут он начинает по-английскому что-то говорить, но я не понимаю, что. Ну, получается, через где-то 5 минут, 6 минут я могу заканчивать видео. Давайте балкон зайду, на всякий случай посмотрю на этот пылесос балкон при закрытом. Верим. Да, у нас тут балкон, как видите. И да, ребят, тут куча прищепки, что-то тут валяется. Пойми для чего. Посмотрю. И пылесос, да, стекло. Не видно него. Что у него не видно. Ну, слышно. Так, 3 минуты прошло. Я хотела вам показать кое-что. То, что я на телефоне снимаю вот не вот так, а вот так. А на планшете вот так. Давайте я его перезапущу. Чисто для прикола. Хоть. Давайте я сажусь, перезапускаю. Невидимый включок. Включаю. Включаю. Надеюсь, видео это будет все нормально. Все, ребят, еще раз так сделаю. Фу. Нажимайся, давай, другим пальцем.
Все. Последний раз он, кажется, взгляд. Такие он, кстати, вы заметили, он на подставке вот такой стоит. Вам кажется? Это клиент подал этот пылесос, ссылки-палки. Он целых 90 тысяч стоил, представляете? Целых 90 тысяч. По-моему, эти пылесосы продаются в Казахстане. Если я не ошибаюсь. Или, не знаю, в Китае панды. Вот так я узнал, что в Китае живут такие панды. Нормально, блин. А туда еще и записывают. 6 минут. Закончили. Немножко завязали. Кстати, да. Ну, лимон. Вентилятор не рабочий. Или не рабочий. Не включается. То, что тут вместо него была подключена база. Так что всем пока. Нормальное видео, кстати.